Да, вот я договорю про, про Лугандон, про вот эту донбасскую историю, поскольку она меня грызет, сверлит, и э, не дает мне покоя. Я ведь понимаю, что сейчас все эти люди из России, которые прошли Лугандонские окопы и Лугандонские бараки, ведь они же прошли не школу даже, а некий университет сепаратизма. Да? Они на своем примере убедились о том, что сепаратизм это так легко. Надо всего лишь захотеть нажраться и взять в лапы автомат Калашникова. Да? Вот к чему это приведет в России, когда вся публика, которая натренировалась в сепаратизме, именно в сепаратизме, и убедилась, что сепаратизма это действительно очень просто как всякое деструктивное, как всякое разрушение, как всякое, в общем-то, ну, серьезно изъязвляющая нашу реальность действия, это очень просто. И вот сейчас эти все выходцы из университета сепаратизма волей-неволей свои сепаратистские привычки начнут, начнут тащить в Россию. И вот тогда та власть, которая так долго подкармливала Донбасскую мерзкую Донбасскую войну ракетами, гречкой, уродами, уголовниками, техникой и соляркой. Вот тут она начнет до крови чесать себе загривок и задумываться над тем, что же она надела. Вот смотрите, Слушайте, вы говорите, этим. что а, они в какой-то момент поняли, что им достаточно взять оружие в руки и там, как вы бы сказали, нажраться. Да? Но на самом деле есть еще третье важное обстоятельство. Еще важно, чтобы твои желания совпали с а, неким одобрением, которое должно вот так разливаться в воздухе. Да? Когда а, эти намерения будут не совпадать, так а, что же тут государство хорошо умеет сажать, когда действительно хочет этого. Ну, не забывайте, что мы сейчас говорим не о каких-то конкретных реальных ситуациях. Мы говорим о методике, мы говорим о ощущении необыкновенной простоты этого дела. Да? Как можно от любой страны брать, откусывать и отламывать любые территории, там, где чуть-чуть подослабело государство. Ведь не всю жизнь будут маршировать железные золотовы, и не всю жизнь лапа Кремля будет обладать такой, хваткостью и такой жесткостью, как сегодня. Да, мы прекрасно знаем, что эта лапа слабеет, парализуется, отсыхает, что с ней происходит множество всяких удивительных метаморфоз. И тогда все эти люди, которые знающие, которые знают простоту создания сепаратистских ситуаций, наверняка применят свои знания на практике. Мы говорим только об этом. А одобрение? Ну что одобрение? Мы же знаем, что публика те самые там 80 или 96 процентов, они же вообще покорные. Они покорны любым ситуациям. И уверяю вас, после того, как Донбасс будет освобожден, вероятно, от захвативших его уголовников, все те, кто сегодня рыдают о любви к, к новым республикам, поднимут жовто флаги и запоют про то, как Украина велика и сильна.